Санта Пуджи! Моя карьера начиналась с компьютерных игр. Вначале я играл во все подряд. То, что было у нас на компьютере дома. Вот. У меня был компьютер где-то 6 лет дома у брата, и я очень много за ним следил. Вот. И пытался во что-то играть, в разные игрушки. Потихоньку выходили игры все новее, новее, новее. Потом в какой-то момент я начал ходить в компьютерные клубы, играть в такие игры, как Counter-Strike. Потом в какой-то момент вышел Warcraft 3, и мне он очень понравился. Я начал очень много времени проводить за ним. И в какой-то момент уже появилась Dota, я на нее наткнулся, и таким образом я начал в нее много играть. Где-то в интернете я прочитал о том, что уже есть какие-то даже сборные команды по доте, и эти команды между собой играют. Вот. И мне очень захотелось тоже в подобном чем-то таком поучаствовать. Для меня было удивлением тем, что сборной Украины нет, и я тогда пошел, написал даже какой-то большой топик на форуме. Вот. Тогда я был, конечно, очень маленьким и глупым, но тем не менее, вот, с этого всего началась моя карьера. Как-никак. Я познакомился с определенными ребятами в доте, начал ездить на чемпионаты по Украине вначале, потом в Москву на Асусы, и продолжал, пока это не переросло в то, что это переросло сейчас. Как пробиться в киберспорт? Я бы посоветовал вам, начинающие игроки, играть много в доту. Вот. Прежде всего нужно быть настроенным и готовым к тому, что вас ждет. Вот. Потому что это не все так радужно и красочно, как вам кажется. Это очень тяжелый труд, как и любой другой труд, который бы вы выбрали по жизни. То есть вам придется очень-очень-очень много играть, и порой вам будет не хотеться играть, порой вам захочется погулять, порой вам захочется еще что-нибудь. Вот. Но вам нужно будет отложить все ваши желания и заниматься только этим очень-очень много и очень продуктивно стараться, чтобы это было. Вот. Как же пробиться в киберспорт? Конкретно, более конкретнее, я бы сейчас посоветовал постараться набить очень большой рейтинг, чтобы вас заметили, вот, попасть в какую-то хотя бы средненькую команду, чтобы с ней наиграть какое-то определенное количество игр, и ранее или позднее вас все-таки заметят в более сильные команды, и таким образом вы будете переступать дальше. Также попробовать пробиваться на какие-то лиги по доте сильные. Вот. Но, опять же, для этого вам нужен очень большой рейтинг и очень большое количество игр. Вот. Так что ничего, в принципе, сложного на самом деле. Просто надо очень много играть. Чтобы найти команду, нужно, во-первых, самому быть активным, где-то пытаться искать, пробовать, искать какие-то знакомства, знакомиться с ребятами, то есть в пабликах и так далее. Вот. Если же это не получается, то самый простой способ — это, опять же, набивание очень большого рейтинга, и ранее или позднее вас заметят. Мой распорядок дня начинается так. Я просыпаюсь утром, необыкновенная морковка, я ее хрысь-хрысь, разгрыз, водички, оп-оп-оп, поглотал, чувствую себя хорошо, ой, какой же я молодец, надо бы и в дотку сыграть. Пошел в дотку, бом-бом, чик-чик, наиграл. Вот, думаю, ну, надо еще что-нибудь, может, еще в дотку сыграть. И потом думаю, может, еще чуть-чуть в дотку поиграю, а потом, уже время подходит к обеду, пора бы покушать, покушал. А не поиграть бы мне еще в дотку, надо, чтобы усвоилась еда. И тут ты играешь, ой, уже вечер, в принципе, надо бы поужинать. Поужинал, после ужина бы неплохо было бы в дотку перед сном поиграть. И ты играешь в дотку, собственно. Нет, у меня никакого графика нету, но в доту нужно играть. Вот. Да, у меня нет никакого распорядка. Хотя, если честно, распорядок бы хотелось иметь. Вот, могу посоветовать, как должен выглядеть идеальный распорядок, возможно, для дотера, и к чему стоит стремиться для начинающих. Вот. Советовал бы я вам
Во-первых, чтобы у вас был какой-то хороший режим, в котором вы просыпаетесь в определенно одно и то же время, ложитесь спать в одно и то же время, вот, чтобы у вас был хороший распорядок еды, чтобы вы кушали, то есть вовремя, не опаздывали никогда с этим, вот, чтобы вы занимались спортом хотя бы несколько раз в неделю, а лучше и каждый день какую-то зарядку делать. Это тоже обязательно. Находить на это время, выделять. Вот. Возможно, в первую половину дня, потому что во вторую половину дня больше игр будет. Вот. Наигрывали определенное количество игр в доту стандартно, от 5 до 10 в день стараться играть. Вот. И остальное время уделяли КВшкам, если у вас есть команда, конечно же, и это обязательно. Вот. Ну и рассмотру всяких реплеев своих, то есть работа над своими ошибками, тренировки, саморазвитию во многих там сферах, например, можно тренировать реакцию, играть во всякие игры для этого, можно тренировать, то есть состояние каких-то определенных там линий, то есть, ну, тренировать можно все что угодно, это вы уже в этом будете сами думать дальше, вот, и каждый день пытаться что-то тренировать, вот, и менять там раз в несколько дней. Ну, конечно, бы хотелось получить поддержку родных и близких, но у меня, например, какой-то особой поддержки не было. То есть она появилась, наверное, все-таки после каких-то больших побед. Вот. И теперь меня, конечно, очень сильно поддерживают родные и близкие, смотрят, ездят, болеют и всегда рады, то есть моим успехам, готовы помочь. Вот. Но я не вижу проблем, даже если бы меня не поддерживали. То есть я бы абсолютно нормально отнесся к тому, что мои родные или близкие не понимают мое занятие, потому что все-таки это очень новое для всех людей. Вот что-то новое, что развивается очень быстро и не всегда всем понятно, наверное. Все разные вообще реально люди. Я играл там с Климентом так, с Арстайлом так, с кем-то еще так. Вообще все разные. Тут, наверное, чтобы не в капитане были качества, а в тебе, чтобы ты мог адаптироваться под любого человека и полностью в него поверить и помогать ему во всем, во всех его идеях, там, начинаниях. Мне нравится соревновательный процесс, нравится бороться с другими командами. Очень нравится компетитив игры. Вообще получаю громадное удовольствие от них. Вот. И это все меня, в принципе, и мотивирует продолжать играть. Я хочу быть лучшим, выигрывать всех. Вот. Это абсолютно нормальное желание в любом виде спорта, наверное, у всех. То есть ты когда приходишь в какую-то компанию, ты хочешь в ней играть лучше всех. Или хотя бы, чтобы ты получал удовольствие от процесса. А зачастую ты получаешь удовольствие, если у тебя получается. А когда у тебя получается, то ты хочешь, чтобы еще лучше получалось. И потом неожиданно, и ты уже бородатый. Мне, наверное, все-таки все равно, какого возраста мои тиммейты. Вот. Главное, чтобы мы могли найти общий язык. Я понял, что я профессиональный игрок, наверное, через очень долгое время, вот, когда я уже осознал, насколько много людей меня поддерживает, и мне не хотелось упасть в их глазах. И тогда я понял, что я готов очень многим жертвовать, и я начал очень многим жертвовать. И вот в тот момент я понял, что я уже, наверное, в какой-то степени все-таки профессиональный игрок. Например, игра с оранжами на третьем интернешнале. То есть третью игру, которую мы проигрывали, но потом выиграли, была неимоверная буря эмоций. Или игра с Тонгфу на третьем интернешнале. Тоже третья игра, которую мы тоже проигрывали. И потом там у нас были эти комбинации фонтан хуков и так далее. Тоже выиграли. Ну, то есть вот такие очень запоминающиеся. И их очень приятно всегда вспомнить. Я в позе лотуса могу сидеть. И я вдобавок могу... Я в воде, в воде ставил стойку на руках в позе лотуса на одной руке. Жесткий. Серьезно, вообще ничего себе. Смотри, оп. Вот даже в джинсах. Ой, как тяжело-то. Ну, зашло. А на одной руке? Что на одной руке? Смешная история в киберспорте, как Ваня спаивал команду М5 на первом интернешнале. Давай. Правила стола.
Вот. Ваня придумал правила стола на ужине от Валов. И правила стола были такие: тот, кто не выпивает, тот выходит из-за стола и больше за стол не возвращается. Вот, соответственно, команда М5 вместе с командой Вани. То есть Ваня раз, одну на речку, а М5 оп. Там какая-то сзади речка или водичка, что-то такое. Ваня туда выливал незаметно. И в итоге М5 проиграли нам на следующий день. Это стратегия от капитана. Путешествовать я люблю, наверное, как и все, но так, чтобы очень сильно, я бы не сказал, потому что очень много за год поездок, и очень сильно от них устаешь в итоге. Соответственно, я даже скажу, что я находиться во Львове люблю очень даже. Не скажу, что поболее, я даже не знаю, боюсь этого сказать. Вот. Нью-Йорк мне понравился, но он своеобразный, и он разный очень сильно. Вот. Вена мне понравилась. Мне в Швеции понравилось. Да много где. Не знаю. Ну, так сказать что-то конкретное, что я бы вот туда хотел переехать жить, такого пока нет. Львов слишком круто. Сказать, что я хорошо знаю Львов, я не могу, хоть я здесь и живу 20 лет. Но очень люблю, да, Львов, люблю по нему просто ходить, шастать, смотреть вокруг на архитектуру. И получаю от этого очень большое удовольствие. Хотелось бы мне очень иметь способность в Фуриона телепорт. И если на любую точку земного шара, оп, и там. А невидимость? Это что за скука? И что мне с этой невидимостью делать? Подхожу я к девушке и говорю: я невидим. А тут ты Фурионом, раз, деревья вокруг, цветочки, вуаля, вот и я танцевать сразу начинаю. Под пивас. Окей. Классно я придумал. Невидимость. Ты понимаешь? Невидимость. Я провожу время с друзьями, с семьей. Я могу где-то гулять, могу находиться дома, можем где-то путешествовать, ездить, по-разному. Для меня в тиммейтах самое главное – это сила. То есть… Я не могу. Ты любишь, чтобы у тебя была защита? Чтобы у тебя не лежали фаны? Прежде всего нужно понять для себя, что ты являешься 20% в команде, и не больше, и не меньше, потому что люди зачастую, возможно, считают, что они могут там сами выигрывать игру, или там очень много делают, или еще что-нибудь, но команда это все-таки команда, это один целый механизм, и чтобы он работал хорошо, вам нужно, и даже если вы играете очень круто сами, пытаться подтягивать своих ребят, вот, при этом это делать очень грамотно, позитивно, хорошо. Самое главное качество для меня в команде – это, то есть, взаимопонимание, отношения, чтобы не было негатива, вот, чтобы у всех была похожая или одна цель. Женя нам говорит, что должна быть одна цель, но все-таки, то есть, это, мне кажется, что не так важно. Но чтобы хотя бы вы стремились к одному и тому же, вот, и отдавали себя полностью этому делу и полностью жертвовали всем. Хвост, Фаник, Санейка, ПСМ я отставил. Хорошо. Может там собрать хвоста, тогда Eternal Envy, ну то есть каких-то таких жестких игроков. Хорошо. Тогда можно взять Eternal Envy? Можно. Всех бери. Серьезно? Кого хочешь бери. Ну так это все меняет. Тогда я возьму хвоста, отставила Санейка, ПСМа и Фаника. А
Envy. А Envy можно, да? Можем. Собери для Envy команду. Дай поиграть. Envy тренер, Хвост, Артстайл, Фаникс, Анека и ПСМ. Желаю вам побольше серой жидкости в мозгу. Кушайте морковку по утрам, пейте водичку. Играйте в дотку. Будьте позитивными, не гнобите своих тиммейтов. Хоть они и редкостные, конечно, упыри. Я бы сам их гнобил с удовольствием. Занимайтесь спортом, кушайте, спите. Не играйте в доту, учитесь. Вот, пусть у вас хоть жизнь будет нормальная.